А мы приглашаем на сцену победителя рейтинга ТОП-100 «Лучший город региона Украины» в номинации «Лучший город по экономическому развитию среди городов до 100 тысяч населения». Это городской голова города Ирпей Олег Бондарь. За три года пребывание на посту городского головы. Господин Бондарь сумел превратить терпение за аутсайдера в один из самых развитых городов Киевской области. В городе практически полностью модернизированы большинство объектов жилищного хозяйства, отремонтированы школы, больницы, дороги, восстановлено уличное освещение. Ну и мы знаем о самом амбициозном плане господина Бондаря. Очевидно, он в ближайшем будущем имеет шанс реализоваться. Мы знаем, что господин Бондарь считает, что Ирпень – это самое лучшее место для областной администрации. Очевидно, это так и произойдет. Наши поздравления в связи с вашим награждением. Я хочу поблагодарить всех участников этой номинации. Хочу обратиться от себя лично к гражданам Ирпеня, к бизнесменам, к работающим в нашем Ирпенском регионе и поблагодарить их за ежедневный труд, которым они привносят в копилку города, в копилку нашего региона те успехи, которые мы сейчас можем гордиться. А моему коллеге города Борисполь хочу передать большой привет и сказать, что все-таки дороги будут вести через РП. Спасибо большое. Главное, чтобы они были качественными, ровными, чтобы они были. Наши искренние поздравления в связи с вашей наградой.